Глубоко уважаемые коллеги, разрешите представить вам очередную лекцию по курсу медицинской статистики. И звучать она будет следующим образом. Статистическая проверка гипотез. Значит, ну и чтобы немножко вас простимулировать, вот приведу такой график, который как бы основой этого, одной из основ этого метода является вот такие пока непонятные вам слова и высказывания известного статистика, он же по совместительству, ну, вернее, статистику, наверное, по совместительству биолога-эволюциониста Рональда Фишера, что все эксперименты проводятся для того, чтобы дать фактам возможность опровергнуть нулевую гипотезу. Вот об этом как бы и будем говорить, то есть итогом, вот, итогом как бы всего-то будет обсуждение этой экспериментальной деятельности, а медицинская наука есть экспериментальная наука, а медицина клиническая, если она от науки-то в общем не выделяется, она, как бы мягче сказать, она кормится достижениями медицинской науки. Да? Медицина есть некая область, использующая накопленные для нее медицинской наукой достижения. И никаких изменений в эту тему пока внести никому не удалось, поэтому будем вот в ее рамках и работать. Значит, ну давайте обсудим цели работы с гипотезами. Значит, зачем вообще выдвигаются гипотезы или предположения, там дальше определение будет. Выдвижение гипотез связано с необходимостью делать выводы о целом явлении, о заболевании, о смертности, о еще каких-то процессах в природе, в биологии, в медицине происходящих. То есть целиком, как таковом факте, да, о всем заболевании или процессе на основе имеющихся данных о его части. То есть мы всегда обсуждаем с помощью статистических методов, в частности с помощью гипотез, некие цельные явления, связанные с медициной, но пытаемся построить, вернее, строим предположения и пытаемся делать выводы о них, имея в наличии только часть этого явления, только некую группу больных, только некий набор фактов, являющийся частью целого явления. Поскольку мы в этом процессе не располагаем полным набором данных, так сказано, то есть всеми пациентами, болеющими неким заболеванием, всегда возникает риск совершить ошибку. Всегда выборочное исследование отличается, результаты выборочного исследования отличаются от так называемой генеральной совокупности, уже вам эти термины говорили, то есть от целого явления. Всегда некая группа людей лишь частично представляет явление целиком. Ну и сразу начнем обсуждать ошибки. То есть всегда, значит, работа с гипотезами так или иначе связана с понятием ошибки. Значит, ошибки, в общем-то, двух видов бывает. Можно отклонить верную гипотезу, выдвинуть гипотезу, проверить ее, она была верная, но мы ее по причинам, вот, ну что ли назовем, неудачного эксперимента, ну нехорошо, может быть, по причинам, по результатам нашего эксперимента мы ее отвергли. Совершаем ошибку. Можем мы обратное принять, гипотеза была неверна, мы провели эксперимент, и в результате эксперимента она подтвердилась, а на самом деле была неверна. Ошибка противоположная возникает, да, ошибка. То есть возможны две ошибки при работе с гипотезами. И избежать мы их не можем, мы можем только сделать что? Мы можем на практике, вот на практике, что нам дает статистика при работе с ошибками, на практике статистические методы позволяют оценить вероятность этих ошибок. И дает таким образом, и оценка этой вероятности, таким образом дает оценку надежности получаемых выводов. Еще раз, значит, математический аппарат статистики работает с так называемым понятием вероятности ошибки, а оценив вероятность ошибки, можно перенести ее, ну, в такое более обтекаемое понятие надежности выводов, заключений и каких-то рассуждений, да, которые заложены в этих гипотезах. Ну вот пока так. Еще раз, гипотеза подразумевает ошибки, совершение ошибок, но статистика нам дает возможность измерить эти ошибки. Не просто сказать, ошибки есть. И еще одна мысль, что никогда не бывает безошибочных в этой ситуации решений. Важно оценить вероятность этой ошибки, и из нее будет вытекать надежность наших заключений. Неважно каких заключений, диагностических, лечебных, научных, каких-то еще. Значит, что дальше? Ну давайте посмотрим, что ошибка и сразу на неком клиническом примере. Смотрите, вот точечки на этом графике – это отдельные пациенты. Да?
вы уже изучали нормальное распределение, да? Исследуем мы у этих пациентов диурез, то есть количество мочи, выделяемой в сутки, как некое выражение функции почек. Значит, и вот это одна группа пациентов, принимавших диуретический препарат. Вот их некое множество, еще раз, каждая точка это один пациент. И они соответствуют в идеале нормальному распределению, то есть большинство пациентов группируется возле некой средней величины, да, 800 мл в сутки. Значит, в другой группе, которая принимала плацебо, ну, как сказать, имитационный препарат, заметьте, распределение тоже нормальное, но средняя величина соответствует, ну, вот не соврать, 500 мл в сутки. И мы видим, вот сейчас, вот построив всех этих пациентов, мы видим, да, ну что, действительно препарат оказал эффект, а цель препарата диуретического как раз повысить диурез, да, и у него цель стоит, чтобы увеличить фильтрационную функцию почек и повысить диурез. И вот эти два графика демонстрируют нам ситуацию, когда эффект есть, да. То есть в некой большой группе, пускай это даже, предположим, генеральная совокупность, хотя это тоже, конечно, выборка, но мы сейчас про выборку поменьше сделаем. Значит, и эффект есть, потому что явно у пациента, заметьте, подождите, у этого пациента 800 и у этого 800, но они принадлежат к разным группам. Но пациентов с таким диурезом здесь мало, да? Хотя вроде бы один и тот же диурез. То есть нужно вот уметь глядеть статистически, нужно уметь смотреть на среднюю величину группы. То есть во второй группе 800 мл, в первой группе 500 мл в сутки. И мы говорим, что эффект есть. То есть вот на этих диаграммах показана ситуация, когда препарат оказал свое положительное влияние. Давайте посмотрим, как же выглядит работа ситуации, когда препарат не оказывает своего влияния. Вот они, да? Вот плацебо получили некий разный диурез. Диурез у всех разный, вы видите? Но все они группируются около среднего значения, и немножко большой диурез идет, немножко мало. Это называется, оно уже обсуждалось на лекциях, называется нормальным распределением. Во второй группе средняя величина, в первой группе, соответственно, средняя во второй, у обоих они 800 мл. И мы говорим, что ну, препарат неэффективен, потому что в группе плацебо и в группе препарата, значит, ну, наверное, надо было не 800, 600, ну, цифры тут не важны, и сама ситуация клинически для вас немножко с усложнением. Тем не менее, вы видите, да, что распределение препарата соответствует распределению плацебо, и мы говорим, что ситуация демонстрирует отсутствие эффекта. Ну, для чего это он показал? Чтобы продемонстрировать, что же такое ошибка, да? Вот давайте опять эту же ситуацию, мы только что ее рассмотрели как ситуацию с отсутствием эффекта. Давайте сделаем из этой группы людей выборку. Выборку всего по раз, два, три, четыре, пять человек. И здесь, заметьте, из второй группы тоже. Раз, два, три, четыре, пять. Но судьба распорядилась так, да, что вот эти 5 человек, ну не обязательно, но возможно же такая ситуация, мы же их случайно брали, да, этих людей, что они попали в левую часть этой диаграммы. Ну так случилось, что нам попались 5 человек с маленьким диурезом. Сюда нам попались, это редкая ситуация, потому что здесь меньше людей, а сюда попались нам 5 человек с большим диурезом. И если бы мы не видели всех остальных пациентов, а работали бы с выборками в 5 и в 5 с этими 10 людьми, то мы, конечно, бы сказали, что препарат-то эффективен, заметьте, потому что во второй группе мы бы увидели цифры средние больше, чем в первой, да? Вот была бы средняя во второй, еще раз говорю, по 5 человекам. А вот средняя в первой группе в плацебо, а вот в препарате по 5 человек. И мы с этим совершили ошибку. То есть препарат был неэффективен, если бы всех пациентов измерить. Но в результате выборочного исследования 5 на 5, да, мы получили как будто бы эффективность препарата. Ну, потому что сдвиг, вы видите, да, сдвиг диуреза. Мы получили его как будто бы эффективным. Вот произошла ошибка. Мы приняли неверную гипотезу. Да? Гипотеза не верна, мы приняли гипотезу об эффективности, она была неверна, да, в данном случае. В данном случае так, да, мы выдвинули гипотезу об эффективности препарата, и ее приняли по эксперименту, но она на самом деле, видите, была неверна. И мы совершили ошибку. Значит, как продемонстрировать другую ошибку? Вот смотрите опять ситуацию, уже вам напоминаю. Ситуация глобально выглядит для препарата, как будто бы он эффективен. Видите, да, сдвиг идет пациентов сюда. Но судьба опять же сыграла нам так, что пациенты 5 человек в первой выборке и 5 человек во второй, но это возможно же, да, это же все элементы случайности, попались у нас с одинаковым диурезом. Вот она, средняя величина, да, вы видите. И мы
отвергли верную гипотезу. Гипотеза об эффективности была верной, мы ее вынуждены были по результатам этого маленького эксперимента отвергнуть. И опять совершили ошибку, но немножко противоположно. Вот не знаю, насколько это у вас визуально вот презентабельно. Вот это вот некая демонстрация понятия эффективности и неэффективности и демонстрация того, что вот маленькие вообще выборки из общего числа приводят нас к ошибкам. Вот эти две ошибки я как бы вам и попытался продемонстрировать на этих слайдах. Значит, вот ну, визуальное представление, о чем речь, о каких ошибках. Значит, ну давайте непосредственно теперь о гипотезе. Значит, научная, ну или назовем клиническая гипотеза, хотя, в общем, конечно, правильно говорить о научном, но мы и в клинике тоже, мы позже там примеры будем приводить, тоже манипулируем понятием гипотезы, и вернее не манипулируем, подсознательно часто даже используем гипотезы в клиническом мышлении. Ну, значит, будем использовать греческое название гипотезис. Даже не знаю, как, честно говоря, по-гречески это правильно звучать, я так в англоязычном читаю на аббревиатуре. Это основание предположения. Предположительное или предположительное суждение о причинной связи исследуемых явлений. Вот так. Как бы грубо. То есть вот гипотеза о том, что препарат является эффективным, вернее, что причиной эффективного повышения диуреза является именно этот препарат, это же гипотеза, да? То есть мы взяли препарат и выдали гипотезу, что вот он там повышает диурез, или что причиной усиления функции почки является действие этого препарата. Это вот будет клиническая гипотеза или научная, если мы занимаемся испытанием препарата. Значит, какие требования к гипотезе выдвигаются? Значит, гипотеза не с потолка придумывается, она должна соответствовать факту, которые гипотеза собирается объяснить. То есть, ну, гипотеза какая-то должна быть не с воздуха взята, а с предыдущих экспериментов, с предыдущих каких-то рассуждений, то есть из какого-то опыта, да, накоплен. Внутренняя непротиворечивость, то есть при вот, сформулировке гипотезы не должно быть противоречивых суждений. Самое главное в гипотезе, пожалуй, самое главное требование – проверяемость. То есть если мы выдвигаем некую гипотезу, которую нельзя проверить, то это уже перестает быть гипотезом. Это может быть чем угодно, там, рассуждением, предположением, верой, в конце концов, да, но это не будет гипотезой. Гипотеза – это утверждение проверяемое. То есть есть инструменты для проверки. Ну, соответственно, ранее накопленному знанию уже, в общем, сказал, с первым пунктом немного его замешал. Ну и простота изложения. Все-таки название гипотеза сформулировано кратко, понятно всем. Потому что тем более это научная гипотеза, она глобально должна быть понятна тем, кто читает, смотрит и участвует в этом как бы процессе проверки гипотезы. Значит, вот научная гипотеза. С чего мы начинаем? Это первый этап нашего исследования. Мы формируем научную гипотезу. Ну вот, что про диурез, про предыдущий пример, мы формируем, создав некий новый препарат, мы формируем гипотезу о том, что он эффективно действует на фильтрационную функцию почек и тем самым повышает диурез. Еще раз, это гипотеза. Мы хотим, чтобы так было, мы это предполагаем и начинаем дальше проверять. Ну, про другие, тут про более простые будем гипотезы сейчас говорить, например. Значит, следующий этап, номер 2, скажем, да, мы на основании научной выдвигаем статистические, формируем, вернее, статистические гипотезы. И тут факт какой? Научная гипотеза может описываться одной или несколькими статистически. Та же гипотеза об эффективности препарата может разными путями, цифрами и разными показателями выражаться. Фильтрационная функция почек в виде диуреза, вернее, диурез, объем мочи, это всего лишь один из показателей, да, функции почек. Есть другие показатели, которые могут сформированы быть в виде гипотез. Значит, что это такое статистическая гипотеза? Ну, буквой H мы дальше будем по первой обозначать. Называется предположение о свойстве генеральной совокупности, которое можно проверить, опираясь на данные выборки, вот уже конкретно. Ну, примеры сразу. Средняя, буква М, мы средняя, напоминаю, величину определяем. Средняя в генеральной совокупности равна некоторой величине. Например, средняя температура здорового человека равна 36,6 градусов Цельсия. Это гипотеза в чистом виде. Как бы проверенная многими экспериментами и опытом человечества накоплена, но все равно гипотеза. Никто всех здоровых на Земле не собирал, и их температуру не проверял, и среднюю не считал. По некой большой пускай выборке, но мы вот такую гипотезу имеем, ее проверяем, ей верим, как бы, да.
Значит, ну, например, средняя температура больных людей больше 37. Тоже некая условная от ситуации зависит гипотеза, но тоже некая формулировка вот научной или клинической гипотезы. Еще раз говорю, это гипотеза, это предположение о том, что вот все больные гриппом, предположим, да, имеют температуру выше 37. Естественно, идет вариабельность, кто-то имеет, кто-то не имеет и так далее. Но что в среднем, да, вот если мы всех больных гриппов на планете Земля соберем от генеральной совокупности, получим вот эту цифру. Мы предположение. А проверять мы его будем по части только больных. Для проверки мы будем использовать только часть пациентов. Да? Значит, следующий шаг, касающийся уже статистических, еще раз напоминаю, мы дали определение научная гипотеза, перешли к понятию статистическое, сказали, что одна научная может записываться несколькими статистическими. Ну и вот давайте сразу про эти несколько поговорим. Для работы нам понадобится как минимум две гипотезы статистических. Это так называемая основная или испытуемая, ее чаще еще называют, и альтернативная. Ну, мы ей тоже другое название дадим. Ну, главное, что у нас две будет гипотезы. Одна противоположная друг другу. Основная и альтернативная. Ну, например, как мы их можем сформировать по-разному. О том, что температура здорового человека равна 36,6, мы уже сказали. И выдвинуть альтернативную, что она какая угодно, но не, 36, не равна 36,6. Ну, вариант ее, давайте, можно ее проверять, формулировать. Ну, вот так мы сформулировали альтернативу, через знак не равно. Широко взяли. Смотрите, могут быть более сложные ситуации. Например, две школы врачей. Одни утверждают, что температура средняя больных гриппом больше 37, а некая другая врачебная школа инфекционистов говорит, нет, больше 38. Вот две альтернативных гипотезы, высказаны двумя школами там, инфекционистов. Например, условно я пример, да? Но это же две гипотезы, они альтернативные, альтернативные мнения, да? И можно проверять в качестве альтернатив. Но это такая сложная немножко ситуация. Мы попроще все-таки проще вот такие будем проверять с вами. Значит, ну и самое главное правило, касающихся этих альтернативных гипотез, что если мы в ходе проверки одну из них принимаем, то альтернативную, то основная, ну, автоматически отклоняется. И наоборот, если отклоняется альтернативная, то основная принимается. То есть, если мы, проверяя какую-то одну из них, мы будем проверять, чаще альтернативную, скажу почему, да, то если мы ее отвергнем, это будет автоматически верно. И наоборот, если нам не удастся ее отвергнуть гипотезу, то это автоматически будет неверной. Да? Вот это и есть как бы альтернативность гипотез. Мы будем работать с одной, а принимать решения относительно ей противоположной, опираясь на противоположную. Вот так. Вот для чего вводятся две гипотезы. Ну, всегда у нас выбор, это некие принятие решения, есть выбор наиболее оптимальный, ну, из альтернатив неких, да. Всегда выбор совершается среди альтернатив, а не в каком-то безвоздушном пространстве. Значит, нулевая гипотеза важная, в качестве альтернативной она чаще выступает. Гипотеза о том, что две совокупности, сравниваемые по некому признаку или нескольким признакам, да, не отличаются, называется нулевой гипотезой. И обозначать вот букву, циферку нолик добавим, да, аж 0 будем ее обозначать. При этом предполагается, поймите, что мы, если мы, когда мы возьмем две группы тех же пациентов, то мы никогда у них одинаковое это значение не будем. При этом предполагается, что действительно различие величины равно нулю, то есть действительно мы подразумеваем различие в генеральной совокупности, что если исследовать всех больных, то мы обнаружим отсутствие различий или различие равно нулю будет. А вот выявленное по выборочным данным, то есть в эксперименте отличие от нуля, носит случайный характер. Вот мы что предполагаем, да? Потому что в любом эксперименте никогда различия нулю не будут, то есть, вернее, отсутствовать различия не будут. Но мы предполагаем в некой нулевой гипотезе, что эти различия, если бы мы взяли генеральную совокупность всех людей, то эти бы различия отсутствовали. А наблюдение этих различий в эксперименте носится некий элемент случайности, то есть вызван каким-то множеством неизвестных нам фактов. Вот как выглядит как бы вот нулевая гипотеза. Вот как выглядит соотношение генеральной совокупности и выборки. То есть, грубо говоря, нулевая гипотеза об отсутствии различий, каких-то различий. Мы сейчас скажем, разные тоже они будут нулевые гипотезы. Значит, ну, пример самый простой нулевой гипотезы, то есть о том, что средняя величина одной группы того же диуреза равна средней величине диуреза в другой группе. Значит, задача исследования нашего, вот исследования имеется в виду проверки гипотез, состоит в том, чтобы, используя выборочные данные, принять или отклонить нулевую гипотезу. С
помните утверждение, да, Рональда Фишера о том, что задача любого, в общем-то, исследования состоит в том, чтобы взять нулевую гипотезу, да, в статистике все, так, все опирается на нулевую гипотезу, и, используя некую выборку, либо ее отвергнуть, либо принять, и, соответственно, как-то поступить с альтернативной гипотезой. Это вот некое повторение того глобального утверждения Фишера, да, о том, что в основе всего лежит проверка нулевой гипотезы, да. Ну, давайте это как-то подробнее посмотрим. Значит, давайте посмотрим это все подробнее. Значит, про ошибки, вернее, давайте уточним еще про ошибки. Значит, вот мы уже просто гипотезы сейчас обозначили, поэтому можно к этой таблице, почему я раньше не привел, обозначения не было. Вот мы понимаем, нулевая гипотеза, да, испытуемая гипотеза. Значит, какая возможна ситуация между ними соотношений? Вот эта ситуация, когда гипотеза была верна, да, верна была нулевая, верна была первая, на самом деле в генеральной совокупности. А вот это то, как мы поступили, какой мы из них приняли, да. То есть по этой оси у нас принятие гипотезы, поэтому истинность верной гипотезы. Смотрите, была верна нулевая гипотеза, мы ее и приняли. Даже, наверное, надо было от ошибки, но сейчас скажу про эту альфу. Это вероятность правильного принятия решения. Это правильное решение. Да? Правильное решение номер один. Сейчас вот про альфу я еще не скажу. Значит, вот ошибка, так называемая первая рода. Вот об ошибках тут важнее сказать. Значит, была верна нулевая гипотеза, мы приняли по каким-то экспериментальным признакам, после эксперимента приняли альтернативную гипотезу. Совершили ошибку первого рода. Вероятность отклонить нулевую гипотезу, когда она была верна. То есть ошибка первого рода, вот она написана, это вероятность отклонить верную гипотезу, при том, что она была верна. Ну, соответственно, вероятность единица минус вероятность равна вероятности правильного решения. Да? Если вероятность ошибки, вернее, если из единицы вычесть вероятность ошибки, то получится вероятность правильного решения. Вот ситуация номер один. Да? Но всегда ситуация номер два. На самом деле была верна гипотеза номер один, испытуемая. Значит, мы что? А мы взяли и приняли по каким-то своим, там, вот, по каким-то экспериментальным шагам, взяли и приняли нулевую. Совершили ошибку второго рода. Приняли неверную гипотезу. То есть первая она была неверная, да, а мы ее взяли, приняли, да. Вернее, нулевая была неверная гипотеза, а мы посчитали ее верной. Была на самом деле верная, это испытуемая. Здесь везде говорится о нулевой гипотезе, о верности-то, да. То есть верна была нулевая гипотеза, вернее, она была не верна, была верна первая гипотеза, а мы приняли нулевую как верную. Вот немножко заплетается, видите, я уже попытался минимально просто, да. Совершили ошибку первого рода. Еще раз, мы приняли нулевую гипотезу за верную, а она была не верна, была на самом деле верна альтернативно. И совершили ошибку второго рода, противоположную этой ошибке. Вот баланс ошибок здесь и происходит постоянно. Ну и, соответственно, вероятность правильного решения, когда была верна первая, и мы ее и приняли, это вот единица минус бета, это вероятность правильно принять вот испытуемую гипотезу. Или так называемая мощность еще критерия, но об этом отдельно. Вот самое главное, что мы в этой таблице рассмотрели две возможных ошибки, их названия. Особенно нас интересовать будет вот эта альфа-ошибка, мы ей будем больше пользоваться. Вероятность отклонить нулевую гипотезу, когда она на самом деле была верна. Вот соотношение ошибок у всех в этой теме рассказано, в этом слайде представлено. Значит, следующее понятие – это статистический критерий. Статистический критерий – это набор неких сформулированных автором. Сейчас про авторы будем говорить. Они обычно называются по именам авторов. Критерии носят название. И вот сформулированы неким автором, который обосновал его, предложил, и все им стали пользоваться. Да? Это набор определенных правил пользования цифры, как манипуляции с экспериментальными данными. Часто сформулирован в виде графика. Вот я график статистического критерия представляю, кстати, напоминает, но он так и есть, как все нормальное распределение, он для другой цели используется. Графиков, неких таблиц, формул, вот мы будем этой пользоваться. Ну, графиком пользоваться сложно, он на более точный, но график мы можем представить в виде таблицы и будем пользоваться таблицей, являющейся неким аналогом этого графика. Значит, указывающих, это набор правил, указывающих, при каких результатах экспериментального исследования гипотеза отклоняется, а при каких считается допустимой. Вот если говорить о графике, который в основном, вот область вот эта центральная, вот эта область не закрашена, называется областью принятия гипотезы.
То есть, если мы провели эксперимент, посчитали некий по формуле значение критерия и подставили сюда, и значение критерия расчетного попадет в эту область, то мы говорим, что да, гипотеза принимает. А это все близко к центру, это наиболее часто происходящее событие. Если же при проведении эксперимента попадает вот в эту маленькую область синюю закрашенную, да, если же результат нашего эксперимента попадает в эту область, то это случай крайне редкий, потому что он занимает, заметьте, здесь сколько, 5%, ну вот сейчас мы скажем, вернее, не буду даже цифры называть, он занимает некую малую площадь, и попадание эксперимента сюда, скорее всего, требует от нас отвержения гипотезы. То есть очень редко при эксперименте, соответствующем гипотезе, он попадет вот в эту синюю область. И вот эту синюю область мы назовем область отвержения гипотезы, и вот мы ее и будем измерять этой ошибкой первого рода как раз, потому что ошибка первого рода есть ошибочное отвержение гипотезы. Но мы должны будем определить размер площади этой области, то есть размер допустимой ошибки первого рода. Потому что вот это альфа, это и есть площадь вот этого вот треугольничка синего. То есть еще раз, большинство экспериментов попадает, их результаты, вернее, попадают в эту область. Но если результат эксперимента попадает в область маленькую, вот в эту далекую от центра, да, то мы такой эксперимент вынуждены считать эту гипотезу неверной, да, гипотезу, проверяемую вот таким экспериментом. Немножко сложно с графиком, мы давайте лучше с таблицами и с формулами более на практике поработаем. Вообще, коллеги, зачем вам все это рассказывать? Вообще не за тем, чтобы вы вот это вот заучили, запомнили. Все вот это происходящее на сегодняшней лекции, в общем-то, заложено в компьютерную математику, и компьютеры прекрасно, начиная от Excel до специализированных программ, с этим справляются. Задача нашего курса состоит только в понимании происходящих событий. Чтобы вы, работая с компьютером, не слепо на него смотрели, а понимали происходящее внутри компьютера. Для чего вам это понимать? Чтобы правильно интерпретировать те результаты, которые этот компьютер выдает, и которые потом эти ученые публикуют. Смотрите, мотиватор, да, мы публикуют в своих научных статьях, а врачи читают эти научные статьи. Ну, это отдельный разговор у нас в мотиваторах на эту тему. Значит, дальше что? Ну вот, кстати, это так называемый двухсторонний критерий. На самом же деле мы в нашем случае исследовали только вероятность повышения диуреза. Да? Мы односторонне исследовали процесс. Но бывают задачи, когда нужно исследовать отклонение некого параметра как в одну, так и в другую сторону. Да? Просто проверять то, что параметр меняется. И тогда мы используем так называемый двухсторонний, мы делим эту площадь пополам, вот эти две маленькие, и у нас попадание сюда воспринимается как ошибка, и попадание сюда воспринимается как ошибка. Это так называемый двухсторонний критерий, то есть исследование различий на предметах отклонения и в одну и в другую сторону. Значит, еще одна фигура достаточно сложная, но вынужден вам все равно ее показать для особо пытливых. Это соотношение. Это почему эта картина показывает, почему мы не можем сделать ошибку равной нулю. Вот ошибка первого, вот две гипотезы. Вот это две гипотезы. Испытуем, ну скажем, нулевая и альтернативная. Да? Значит, мы берем и отмеряем себе площадь для ошибки первого рода. Ну, здесь она очень большая взята, конечно. Смотрите, и как только мы, значит, но на другой гипотезе, вот ошибка второго рода. То есть ошибка второго рода это принять неверную гипотезу, вот она здесь расположена. Как только мы начинаем уменьшать ошибку первого рода, сдвигать сюда эту линию принятия решений, мы автоматически увеличиваем ошибку второго рода. Еще раз. Пытаясь уменьшить ошибку первого рода, ставя себе задачу сделать ее минимальной, мы автоматически увеличим противоположную ошибку. Вот в чем проблема заключается. Нельзя, к нулю ошибка равна вот здесь. Да? Когда ошибка второго рода, это кажется вам, что вы сделали ошибку первого рода равной нулю, в это время ошибка второго рода стала максимальной. То есть, уменьшая вероятность отвержения верной гипотезы, вы крайне увеличиваете вероятность принятия неверной. Вот и вся вот в этом рисунке, так называемая мощность критерия, мы демонстрируем, почему нужно искать баланс между этими ошибками. Ну ладно, это несколько более сложный материал. Мы двинемся дальше попроще. Значит, критерии. Мы с вами критериев множество по авторам. Мы все-таки будем пусть будем считать не то чтобы распространенный, но самый известный критерий. Самый он такой доступный по объяснению, мы его на практических занятиях им пользуемся.
Хотя им далеко не всегда, особенно в биомедицинских исследованиях, можно пользоваться. Ограничения там некие на него есть, сейчас скажем. T-критерий студента, так называемый. Это ряд методов статистической проверки гипотез, основанных на сравнении с распределением студентов. Их несколько действительно критериев, в разных вариантах сравнений используют. Да? Но все они используют так называемое распределение студентов. Вот этот график – это распределение студентов, на основании которого принимается решение об отвержении или принятии гипотез. Но чаще всего и мы будем применять T-критерий для проверки равенства двух средних значений в двух группах. Вот вы помните, да, тот же диурез, да, о том, что диурез на самом деле там в двух группах равен, и значит, препарат, соответственно, ну это вот нулевая гипотеза. Гипотеза о том, что среднее значение в одной группе равно среднее в другом. Но мы нулевую гипотезу уже обсудили. Вот для нее и предназначен критерий студии. Значит, немножко исторических сведений. Вильям Шелли Госсет, на самом деле, фамилия. Годы жизни, значит, он разработал этот критерий для, занимаясь статистическими исследованиями оценки качества пива компании Guinness. Но заметьте, эта работа была настолько важна, что он имел обязательство перед компанией о неразглашении коммерческих тайн и выпуская свою статью по методике именно анализа, не про пиво, а вот именно про вот эту предложенную методику сравнения, да, в журнале «Биометрика», он выставил под псевдонимом «Студент». Ну, студент вот себя назвал, и как-то с тех пор пошло, да, «Студент». Значит, вот сразу ограничение, самое главное, которое ограничивает этот метод. Для применения данного критерия необходимо, чтобы исходные данные имели нормальное распределение. Мы это обсуждали вопрос. А, к сожалению, экспериментальные данные, особенно при небольшом числе испытаний, в биологии и медицине очень редко имеют нормальное распределение. Особенно при малых объемах выбора. Это уже как бы опытом проверенный вариант. И, к сожалению, вот на практике это тяжело им пользоваться. Но понять, что происходит, понять, как работает критерий, очень на нем полезно и просто. Поэтому он, пожалуй, самый распространенный критерий. Значит, этапы проверки гипотез. Вот сейчас по этапам и пойдем. Значит, это мы сейчас обсуждаем критерий студента, да, на его примере. Формулируется клиническая научная гипотеза. Что это такое? Мы сказали, гипотеза о том, что вот там препарат является эффективным для повышения диуреза, да, в неких группах пациентов. Выбирается характеризующий параметр исследования. Ну, в тех примерах, раз уж я про диурез заговорил, да, это является количество суточного выделения мочи, называемое диурезом. Вот он и будет параметр. Да? Значит, статистическим параметром этого исследования, значит, статистическим третьим пунктом, статистическая гипотеза будет звучать, как она у нас, к сожалению, я тут не записал, гипотеза о том, что средний диурез в группе принимающих препарат больше, чем средний диурез, вспомните там картинки, да, в группе плацебо. H там о том, что ну, назовем ее 2, предположим, группа, принимающая препарат, больше, чем М1 в группе, принимающей плацебо. Гипотеза о том, что средняя величина диуреза, средняя, еще раз, все пациенты разные, средняя величина диуреза в группе, принимающей препарат, больше, чем средняя величина диуреза в группе, принимающей плацебо. Это вот мы пункт 3 сформулировали, в принципе, должны записать H, двоеточие, М там, значит, ну там примерчик дальше у нас будет, я там уже покажу. Это пока мы просто по пунктам идем. Значит, выбираем альтернативные гипотезы. Конечно, на основе ошибочных явлений и их последствий. Мы анализируем ситуацию и думаем, что нам противопоставить. Конечно, мы можем противопоставить гипотезу о том, что средний диурез в группе принимающих препарат меньше, чем в группе плацебо. Ну, можно гипотезу знаку больше противопоставить знак меньше. Но по смыслу задачи исследования нет такого. Все-таки мы за альтернативную возьмем нулевую гипотезу. С ней работать проще. И она тут более правильная, менее громоздкая будет. О том, что средний диурез в этих группах равен. Вот будет альтернативная. Да, но мы ее тоже записывали в предыдущем примере. Значит, теперь поговорим о так называемом уровне значимости. Вот сейчас мы пункт 5 мы себе определяем. Дальнейшим этапом исследования является выбираем уровень значимости. И мы эту проблему немножко обсудим поподробнее про уровень значимости на следующем слайде. Вот такие этапы. Да, еще раз напоминаю, настолько объяснил, с диурезом мы идем по вот этим этапам. Что же есть уровень значимости? Уровень значимости это и есть та самая допустимая ошибка первого рода. Это не просто вероятность совершить, это ту вероятность, которую мы себе можем позволить. Еще раз. Ошибка совершается всегда нами.
Мы должны определить некую максимальную ошибку, которую мы себе можем позволить. И если наш эксперимент даст нам результат меньше, чем эта ошибка, тогда мы и разрешим себе. Да? Ну вот так, давайте пока. В медико-биологических исследованиях чаще всего вот используют вот эту цифру 5 сотых, или если в проценты привычнее, это 5%. Вот как-то человек для себя так эмоционально придумал, что вот ошибка больше 5% является, ну вот вас спроси, какая ошибка является большой, какая маленькая. Ну и все придут в основном к такому, что вот больше 5% это уже большевато, а вот меньше 5 еще потерплю, да, там. Ну это некая такая эмоциональная, ничем она не, вот, не утвержденная цифра, просто, ну, практически, хотя там есть некие расчеты и попытки там утвердить. Утвердить, почему именно 5%, ну, много споров на эту тему и так далее. Ну, как-то издавна принята вот эта граница допустимой ошибки 5%. Много, еще раз говорю, споров сейчас в литературе, какую же ошибку позволять себе. Часто вопрос возникает. Значит, от чего же зависит ошибка? На самом-то деле не всегда 5%. Дозволенная степень риска совершить ошибку при принятии решений зависит от практической важности последствий совершения этого ошибки. Давайте рассмотрим, какие же последствия, раз мы за этот диурез зацепились, да, вот это вот препарата, исследование препарата, повышающего диурез. Ну, предположим, мы решили, мы выдвинули гипотезу, что он эффективен, а извините, у нас в результате эксперимента получилась верна нулевая гипотеза, значит, не верна основная, и все. И мы в результате эксперимента, проверки пришли к тому, что... да, вернее, не так, давайте не так. Все-таки мы выдвинули, чтобы я попроще все-таки пытался. Значит, мы выдвинули гипотезу, что он эффективен, и в результате эксперимента эксперимент это подтвердил. Да? То есть а на самом деле препарат был неэффективен, так эксперимент сложился. Мы совершили ошибку. То есть мы совершили ошибку. Мы в результате эксперимента совершили ошибку первого рода, значит, отвергли нулевую гипотезу, приняли гипотезу об эффективности препарата и ошибочно его посчитали эффективным. А он был на самом деле в генеральной совокупности неэффективен. Какое последствие такого принятия? Мы этот препарат начинаем пускать в производство, начинаем пациентам его прописывать. И только через некоторое время и пациенты, и мы как врачи убеждаемся в его неэффективности тоже на практике. Потратив некие деньги, потратив свои деньги и налогоплательщиков, и пациентов, и кого-то, потратив время, принеся пациентам некие страдания, ну, не трагические, но такие разного рода, да, и так далее. То есть вот экономика, такие эмоциональные как бы последствия. В общем, тоже неприятные, но, скажем, не трагичные последствия. Поэтому для такого эксперимента, который у нас 5%, будет нормально. Да? А вот если бы мы, например, испытывали препарат некий для наркоза, да, значит, если бы мы испытывали, то что? Значит, если мы с вами будем испытывать некую, ну, более сложную лекарственную там, форму, более критически влияющую на функции организма, да, ну, препарат некий для, там, для наркоза, я условно так называю, да, и тоже примем ложную гипотезу об его эффективности, и начнем давать, значит, пациентам использовать для таких более критичных ситуаций, что может привести, извините, и к гибели больного и более тяжелым последствиям. И такого рода эксперименты мы вынуждены себе меньшую задавать, ну 1%, например, где-то 0,1%. Мы вынуждены манипулировать допустимой этой ошибкой или уровень значимости меньше 5%. То есть, вы понимаете, вот выбор границы допустимой ошибки определяется после анализа последствий. Вот я в общем фразу сказал, и дальше не буду углубляться. Значит, дальше я не буду углубляться. Значит, важно нам в дальнейшем еще понадобится такое понятие, как число степеней свободы. Мы много говорили на первых занятиях и лекциях о том, что важно в статистике именно количество пациентов, но все зависит не от количества, а от некого понятия количества независимых элементов данных, способных изменяться, варьировать. Сложный такой вопрос для людей не математического образования. Да? Вот здесь он очень простой. Число степеней свободы, если для одной группы равно количество человек в группе минус единица. А вот для двух групп, если мы сравниваем вот в данной ситуации, то это первая группа минус единица, вторая минус... Ой, извиняюсь, я тут немножко опечатка, вторая тоже минус единица. N1 минус 1, N2 минус единица. То есть сумма их минус 2. Это я вот как-то тут суммур написал. Здесь тоже единичка. N1 минус 1, N2 минус 1. Значит, смотрите что. Значит,
Что такое пример? Вот попытаюсь простым примером это подкрепить. Например, он немножко в сторону такой, но тем не менее он хорошо показывает. Смотрите, если мы решили взаимодействовать с пациентами, описывая их состояние двумя категориями некими, значит, здоров, болен. И вот все пациенты приходят, мы говорим, это здоров, это болен, здоров, это болен, да? Вот в такой системе из двух как бы координат число степеней свободы, вот подумайте, будет равно чему? Пациент может изменить свое состояние сколько раз? То есть возможность пациента варьировать ограничена одним. Он, будучи здоровым, может стать больным, а будучи больным, может стать здоровым. То есть число вариаций, возможных изменений в такой системе равно число состояний минус единица. То есть 2 минус 1 равно 1. Да? Ну, чуть, если кто не понял, усложню ситуацию. Решили мы пациентов тремя ситуациями описывать. Значит, хорошее, удовлетворительное, плохое. Да? Значит, три, да, сделали. В такой ситуации у пациента есть возможность измениться дважды. То есть он, будучи в хорошем состоянии, может стать удовлетворительным, плохим, а будучи там, например, плохом, стать хорошим и там, ну, в общем, то есть число изменений равно числу состояний системы минус единица. Ну, когда две группы мы исследуем, мы вот таким образом поступаем. Из первой группы единицы вычитаем, из второй единицу. Опять, коллеги, извиняюсь за опечатку, здесь все-таки единица должна быть. Да, вот я дайте даже попробую подправить. Значит, вот здесь вот единичка вместо двоечки. Да? Это я как-то вот эти два имел в виду и, значит, немножко написал, опечатался. Значит, шестым этапом. Вот нам зачем это число степеней свободы? Значит, нужно, чтобы выполнить шестой этап. Чтобы по таблице, эта таблица соответствует тому графику, который видели. Просто по графику работать сложно, поэтому мы работаем по таблице. Значит, мы берем, нам нужно по таблице определить так называемое критическое значение критерия. Мы берем число степеней свободы. Вот, например, у нас тут на задаче на практических, вот там 58 у нас получается. 30 человек минус 1, плюс во второй группе тоже 30 минус 1, 29, 58. И вот мы вот этой цифрой пользуемся, например, практически. Значит, дальше выбранный нами допустимый уровень ошибки, это 5%, или это 1%, или это 0,1%. Но мы говорим о 5%. И на пересечении находим это число, да, 58 число степеней свободы, и критическое значение равно некому условному, понимаете, 2 целых, тут, ну, 2000 можно убрать, двойки равно, да? Вот мы на шестом этапе определили допустимую ошибку, определили критический уровень значимости, число степеней свободы, и из таблицы извлекли это число, критическое значение критерия. Значит, что мы делаем дальше? Дальше мы вычисляем так называемое фактическое или наблюдаемое значение критерия. Вычисляем в такой несложной формуле разница средних величин, взятая по модулю, чтобы убрать знак. И такая сумма квадратов ошибок средней величины, напоминаю. Ошибка средней величины – это среднее квадратичное отклонение, деленное на корень из числа значений выборки. Мы уже на предыдущих этапах вычисляли эту ошибку среднеарифметической, так называемую. Не буду я про нее повторять, мы ее вычисляли. Она вот очень тоже просто. Это разброс стандартное отклонение, деленное на число человек в этой выборке. Вот по такой несложной формуле мы подставляем в нее экспериментальные данные и вычисляем другое значение критерия, так называемое Т-наблюдаемое значение. Значит, вычислили, вот у нас есть Т-критическое 2 и Т-наблюдаемое. Значит, что мы делаем дальше? Вот мы сейчас не вычисляем, у нас экспериментальных данных нет, но мы следующий этап. Этап 8. Мы сравниваем критическое и наблюдаемое. Если наблюдаемое значение больше критического, то есть на том графике оно попадает, наблюдаемое больше критическое, попадает в наш эксперимент в синюю область. Что такое Т наблюдаемое больше критическое? Вот есть критическое, которое ограничивает эту область ошибки средней. И если наблюдаемое становится больше, то есть наш эксперимент попадает в синенький этот треугольник 5%, да, то мы что делаем? Мы отвергаем нулевую гипотезу. Если Т наблюдаемое больше критического, но мы нулевую гипотезу вынуждены отвергнуть, и, значит, если наша наблюдаемая меньше критического, мы ее принимаем, не отклоняем, как тут сказано. Значит, предположим, мы отвергли нулевую гипотезу о равенстве диуреза в группах. Переходим к следующему этапу, отклоняется или принимается основная. Если мы на предыдущем этапе отвергли нулевую, то мы принимаем основную. Если не отклонили нулевую или приняли нулевую гипотезу о равенстве, то мы
вынуждены отклонить основную об эффективности препарата. Да? Вспоминаем о начале там, рассуждения соотношения гипотез. Ну и делается заключение некое по научной к этой клинической гипотезе. Значит, ну, заключение, давайте я быстро, у меня есть такой некий примерчик, сейчас я быстро даже готов пробежаться. Вот, совсем быстро, у нас времени на это нет. Пример с цифрами уже. Необходимо оценить лечение новым антибиотиком. Берем две независимые группы, ну, небольшие, к сожалению, группы 8 и 10 человек. Контролируемый параметр исследования, температура, да. Будем измерять температуру у пациентов, которые получают антибиотик. Статистический параметр среднее значение температуры. То есть будем сравнивать среднее значение в этих двух группах. Значит, основная гипотеза. Гипотеза о том, что температура в первой группе больше, чем температура во второй. Вторая, это которая принимала антибиотик, первая, которая нет. Да? Значит, гипотеза о том, что в температуре, где не принимали антибиотик, в среднем больше, чем в той, которая принимала антибиотик. Альтернативная, вот она нулевая, о том, что температура на самом деле не меняется под действием антибиотика. Выбираем критерий студента по причине простоты, уже сказали. Выбираем уровень значимости, 5 сотых тоже все объяснили. По таблице находим критическое значение, значит, критерий n1 плюс n2 минус 2, вот она, эта формула, да, 16, 8 плюс 10, 18, минус 2, 16. Находим в таблице, у нас в том примере, к сожалению, нет, в таблице находим t критическое равно 4 в этой, да. Заметьте, чем меньше число степеней свободы, тем выше критическое значение. Его сложнее превысить для доказательства гипотезы. Значит, вычисляем расчетное, сейчас, секунду, 4,02, расчетное наблюдаемое 4,27, да, по формуле, предположим, мы посчитали. Сравним наблюдаемое критическое, наблюдаемое больше, немножко, но больше критическое, 4,27 больше, чем 4,05, и мы отвергаем нулевую гипотезу. Принимаем альтернативную гипотезу, напоминаю, выглядела так, о том, что температура в первой группе больше, чем во второй, принимавшей антибиотик, которая соответствует научной гипотезе о достоверных различиях в эффективности нового препарата и плацебо. Ну, то есть препарат эффективен. И пишем вывод. В результате проведенного эксперимента удалось достоверно подтвердить эффективность нового препарата с вероятностью ошибки 5%. Вот такая, значит, это. И на этом, коллеги, давайте мы небольшой 5 минут сделаем перерыв и, значит, дальше продолжим.
Глубоко уважаемые коллеги, продолжаем нашу лекцию, вторую ее часть. И она у нас, к сожалению, лекция сжатая, состоит, включает в себя две больших темы, поэтому я, наверное, так в первой части и спешил, да, чтобы вместить две важные темы. Значит, вторая тема, это включает в себя тоже важный в медицинских исследованиях, клинических исследованиях метод, но с другой стороны позволяющий оценить некие биологические процессы, да, в организме пациента. Но сейчас мы это поясним. И называется эта часть темы корреляционный анализ. Значит, ну давайте подробнее. Значит, корреляцию по-латински это соотношение взаимосвязи. Значит, задача является выявление взаимосвязи. Ну вот немножко сумбурно выявление между явлениями, но тем не менее. Задачей корреляционного анализа является выявление взаимосвязи между двумя случайными величинами с точки зрения математики. Кто же выступает в роли этих случайных величин в медицине? Какие же взаимосвязи мы имеем возможность и интересны нам для выявления в медицине? Значит, первый вид, и даже сразу скажу, что вот этот вид взаимосвязей, это, значит, у нас диагностическую несет направленность. Значит, вот этот вид взаимосвязи несет исследование клинического направления. Да? Ну, сейчас поясню. Значит, первый вид взаимосвязи – установление зависимости или взаимосвязи между различными показателями организма. То есть у организма пациента исследуется множество показателей, и мы можем чаще на поверхности искать между ними взаимосвязи, их как-то трактовать, думать о том, что происходит внутри организма. То есть, исследуя взаимосвязи доступных признаков, чаще всего с поверхности или с небольшой глубины, извините, организма, да, доступных нам для исследования признаков, мы можем строить, зная их взаимосвязи, строить рассуждения о каких-то глубинных процессах в организме. Второе. В чем заключается лечение? Заключается в воздействии неких внешних, да? И мы можем, исследуя реакцию организма на это, на дозу воздействия, да, на силу воздействия, можем тоже рассуждать о том, как реагирует организм и что там происходит в организме в результате некого лечебного воздействия. Да. Вот такой диагностические лечебные задачи, обе они решаются через анализ взаимосвязи. Методом для анализа взаимосвязи математическим или статистическим является корреляционный анализ. Значит, давайте я вот попытаюсь шире это объяснить. И чтобы это объяснить, я вот даже не стал нарисовать, просто на одном из занятий на доске как-то достаточно удачно у меня получились рисунки. Я их просто вам сейчас воспроизведу, эти рисунки мелом, с доски на одном из наших занятий со студентами. Значит, как мы сказали, что, смотрите, вот эта волна, это поверхность тела. Вот что находится здесь, это внутри тела, да, находится. Значит, внутри тела происходит, например, воспалительный процесс. Да? Значит, он отражается в чем? Он в результате отражается в повышении на поверхности температуры тела и в повышении в крови, но немножко, конечно, ошибочно говорить на поверхности, но тем не менее доступно. Мы забираем кровь и измеряем при общем анализе число лейкоцитов. То есть в результате воспалительного процесса на поверхности, на условной поверхности тела, да, повышается температура и одновременно с ней повышается число лейкоцитов. То есть эти два процесса взаимосвязаны. Как они обратно? Как только воспалительный процесс начинает стихать, температура понижается и одновременно с ним понижается число лейкоцитов. Вот что такое взаимосвязь, когда два процесса ведут себя одинаково. При повышении одного повышается другой показатель, при понижении одного понижение другой. И наблюдение на поверхности из доступных нам факторов, да, дает врачу, а врач об этом знает, об этой взаимосвязи, она кем-то давно, когда-то в неких экспериментах установлена и занесена уже в учебники. Да? То есть вот эта взаимосвязь это является уже элементом учебника, но она же туда не просто попала, она стала результатом когда-то каких-то экспериментальных исследований, подтверждения этой взаимосвязи. Она уже подтверждена и в голову врача, значит, заносится. И врач, если видит эту взаимосвязь на поверхности, видит, сам наблюдает, то он говорит, да, тут, скорее всего, причиной вот происходящих процессов является воспаление. Но смотрите, что же произойдет в голове врача, если связь исчезнет, если температура будет повышаться, а лейкоциты не будут реагировать. Что это такое? Это исчезновение взаимосвязи, это
десинхронизация, это процесс. Почему температура у пациента начала повышаться, при этом лейкоциты не повысились? Это призывает врача в другую сторону думать. Ну, например, некие там патологические процессы, усиливающие обмен веществ, не будем рассуждать. В результате чего температура повышается, а на лейкоциты это не повлияло. Он начинает искать эти процессы, ну вот диагностика, да, но родилось, так сказать, стимул у него искать из-за пропажи взаимосвязи. Исчезла известная взаимосвязь связанная. Значит, другую сторону процесса рассмотрим. А если лейкоциты начали меняться в меньшую сторону лейкопении, например, уменьшение, температура не меняется тела. И это повод задуматься врачу о еще более сложных проблемах, например, онкологической патологии какой-то, да, значит, и о более тяжелых, да, причинах вот такого процесса, например, снижение лейкоцитов при стабильной температуре. То есть связь-то пропадает, если одно меняется, а другое нет, это исчезновение взаимосвязи. А мы вот это все наблюдаем в анализах, на поверхности тела и так далее. Но мы, глядя на эту связь, мы на эту взаимосвязь двух крови и там, тела, там, ну это тоже кровь, немножко только в другом выражении, температура тела, да, мы что-то начинаем как-то осмыслять, зная взаимосвязи и что-то думать про организм. Вот первое диагностическое, да, использование взаимосвязи в голове врача, да, прокручивать. Значит, дальше что? Значит, вторая часть, про лечебную эту часть. Воспалительный процесс внутри организма. Естественно, он выражается повышением температуры. Мы пациенту даем разную дозу, ну от 10 до 100 там, миллиграмм какого-то там антибиотика условно. Да? И мы наблюдаем взаимосвязь, что чем больше доза, тем меньше температура. Да, обратную такую взаимосвязь, но мы сейчас скажем, да, направление. Тем не менее, мы видим, если мы видим реакцию изменения температуры при изменении дозы, то есть вот эту связь, доза в цифрах выражается, температура в цифрах, двух количественных показателей, то мы говорим, да, препарат работает, препарат эффективность, мы, наблюдая взаимосвязь, приходим к выводу об эффективности лечебных процедур. Да? Не просто об эффективности, тут еще общее, это вот любимый эксперимент. Мы можем таким образом, наблюдая взаимосвязь, подобрать наиболее оптимальную дозу на том, на котором эта взаимосвязь наиболее выражена. Да? Мы можем, вот здесь еще ценно, мы можем подобрать дозу от 10 до 100 наилучшую, да, для лечения вот этого воспалительного процесса. Но мы тоже, вот этой стрелкой двойной, это я взаимосвязь изображу. Вот она, эта взаимосвязь формируется в экспериментах, вычисляется что-то еще, но она, эта взаимосвязь в голове врача живет, она попадает в учебники, попадает в голову врача и используется им подсознательно. Да? Вот для диагностики и для лечения. Но в основе всего лежат взаимосвязи вот этих процессов. И там перечислены. Значит, определение давайте корреляционной связи. Корреляционная связь или корреляция – это статистическая зависимость между условными случайными величинами x и y, при котором каждому значению некой величины x соответствует не одно определенное значение y, тогда бы оно называлось функциональным, а его групповое среднее. Ну вот, например, x возьмем возраст, да, величину значения первого признака, y значение второго признака, артериальное давление. Здесь мелко написано P артериальное. И мы что получим? Что одному и тому же возрасту соответствует целый набор Y1, Y2, Y3 совершенно разных артериальных давлений. Но тем не менее, это же не значит, что они не связаны. Тем не менее, мы знаем, что с ростом возраста среднее давление группы людей больше возраста будет расти. То есть, тем не менее, связь возраст и среднего давления существует. Мы об ней все знаем, что у пожилых людей давление выше в среднем, чем у молодых. Да? В среднем опять групп. Вот эта связь одного признака со средней величиной другого и будет, в общем, корреляционной связью. Да вот здесь это продемонстрировано. Вот это математическое выражение функциональной связи. Некая формула, да, или функция. Когда мы, подставив эту функцию некое значение, точно узнаем значение y. Но в медицине это невозможно функциональной связи. Мы вынуждены оперировать корреляционной. Мы устанавливаем некую зависимость между величиной x, некого показателя организма или дозы препарата, с неким средним значением той же температуры. Некая доза препарата и среднее значение температуры при принятии такой дозы. Да, понятно, что температура будет разная, но чем больше доза, тем ниже среднее значение температуры. Условно говоря, x и y, вот я примеры привел. Это дозы препарата и среднего значения температуры. Вот соотношение функциональное, корреляционная взаимосвязь. Значит, ну давайте вот ее в каких формах. Значит, по силе
немножко трудновато, не объясняется, но тем не менее сейчас мы это покажем. Мы оцениваем, во-первых, связь по силе, так называемая. Сильная, средняя, слабая. Самая простая оценка такая. Но в первую очередь мы оцениваем силу связи. Значит, во вторую очередь мы оцениваем форму связи. Связь может быть линейной и нелинейной. Значит, давайте посмотрим на график, про него чуть позже. Это график зависимости между некой величиной x, опять что у нас в этом эксперименте, возрастом, да, и y артериальным давлением. Вот смотрите, каждая точка это один пациент. То есть вот у этого пациента, вот это пожилые пациенты, и это молодые, да. Заметьте, чем выше возраст, тем больше артериальное давление. Закономерность прослеживается, но тем не менее давление колеблется, этот процесс. Но мы его, каждая точка это один пациент. Значит, мы тем не менее строим линию наиболее близкую ко всем точкам, называемую трендом или тенденцией, геометрически, которая наиболее близка. И вот по этой линии мы оцениваем, значит, и считаем эту связь близкую к линейной, не абсолютно линейной. Но в то же время мы можем наблюдать и другие процессы, где эти точки, соответствующие пациентам, будут располагаться по какой-то хитрой кривой. Да? Это более сложный процесс, и мы про него даже вот не используем практически в своем анализе, потому что это очень сложные методы оценки нелинейных взаимосвязей. А применять для оценки таких зависимостей линейную тоже не совсем корректно, потому что если мы проведем здесь линию, сами понимаете, она ничего не будет выражать, то есть такой сложной зависимости одного признака от другого. Ну, то есть просто мы помним, что есть линейная и нелинейная зависимость. Но мы для простоты будем пользоваться только линейными взаимосвязями, что не всегда, опять же, верно. Да? По направлению взаимосвязи бывают прямые и обратные. Увеличение, вот показана прямая взаимосвязь, увеличение одного признака, увеличение возраста приводит к увеличению давления. И наклону кривой вот такой, да. Значит, вот она, положительная, прямая связь, или она же синоним ее положительная корреляция. Прямая или положительная. Соответственно, увеличение, если одного признака возраста дает уменьшение, но тут я не знаю чего, я не знаю, мне сложно сказать, чего там, работоспособность, силы мышц, предположим, да, там мышечной силы, да, увеличение возраста приводит к уменьшению мышечной силы. Но опять же, это тоже не линейный какой-то процесс, но тем не менее, да. Такую взаимосвязь мы называем обратной. Да? Вот два графика, прямая и обратная взаимосвязь. Сейчас мы еще про силу одно поговорим, здесь немножко вот так надо слайды повторять. Значит, слайды надо повторять. Значит, способы задания корреляционной связи. Значит, как записать? Если мы не можем, формула нам не подходит. Нельзя создать формулу, формула годится только для функциональных связей. Первая форма – корреляционный ряд. Просто составляется таблица, куда заносят некие фиксированные значения x, и в эксперименте в неких группах пациентов рассчитываются средние x. Да? Вот тут даже не скажу, что это за эксперимент, потому что сложно к этим цифрам пройти. Но тем не менее, вы по этой табличке уже видите, что это обратная зависимость. X растет, y уменьшается. Некая сформулирована обратная зависимость. По таблице судить о силе связи тяжело, потому что громоздкая конструкция, но тем не менее полноценно оценить связь, но манипулировать и использовать для каких-то заключений тяжело, громоздкое очень представление, но оно нужно, мы вначале с этого начинаем. Вот мы можем выразить взаимосвязь вот такой таблицей или так называемым корреляционным рядом. Это ряд значений, да? Значит, первый признак и среднее значение ему соответствующего другого признака. Он достаточно точно выражает, но громоздко. Значит, вторая форма определения связи, вот мы уже начали с ней работать, но пока еще не объяснили. Так называемая диаграмма рассеяния с линией регрессии. Или другой синоним, про регрессию мы позже не будем этот термин. Линии тренда мы уже сказали. Да, это действительно линия регрессии, но мы вот это слово будем, у нас там отдельный раздел в сегодняшней лекции про регрессию разговаривать. Значит, диаграмма рассеяния с линией регрессии или с линией тренда. По оси абсцисс, то есть по оси горизонтально откладывается первый признак, что у нас был рост, возраст, извиняюсь, да? А по оси ординат или вертикальной оси значения второго, например, там артериальное давление. И вот мы имеем некие точки этих пациентов, мы их пытаемся обвести, да, значит, и пытаемся построить некую линию регрессии или линию тренда. Обратите внимание, чем отличается вот этот, например, в зависимости от вот предыдущей, да? Чем что здесь точки ближе. И вот мы уже сразу видим, что вот эта связь сильная, здесь чем ближе точки к линии, тем сильнее связь между, опять же, забываюсь, возрастом и артериальным давлением. Вот эта сильная положительная изображена, да,
ну все они линейные. Ой, сильная прямая связь, да, прямая сильная связь. Вот это обратная сильная связь, тоже точки близко. Значит, на этом графике изображена связь средней силы прямая, потому что точки уже подальше, да, графически. А вот здесь изображена ситуация с отсутствием связи. Когда точки располагаются, вот эти точки, это еще раз, каждый это отдельный пациент, точки располагаются в форме круга. И через круг уже нельзя какую-то определенную прямую можно проводить как угодно. Нельзя найти тенденцию, то есть той линию, которая определяет течение процесса. Вот ситуация отсутствует, когда точки совсем удалились от линии и превратились в нечто вот, подобие круга, да, сформировались. Это вот неким пунктиром мы пытались обвести. Еще раз я повторю, значит, вот характеристики. Это сильная прямая связь, судя по графикам. Это сильная обратная связь. Это связь средней силы прямая, а это отсутствие связи, да. Ну, все это хорошо, вот эти ряды, значит, графики, они достаточно красиво и наглядно изображают, но они громоздкие. А нам приходится иметь ведь дело в клинических исследованиях не с одной, а с множеством взаимосвязей. И выразить вот таким множеством графиков и таблиц, эти, там 2 десятка связей в одном исследовании, ну, очень громоздко и непродуктивно. Поэтому мы пользуемся для более массовых применений так называемым коэффициентом линейной корреляции. Буквой R его обозначаем. Это некое числовое значение, которое одновременно и силу демонстрирует, и направление корреляционных взаимосвязей. Даже для величин в единицах, разных единицах измерениях. Да, об этом мы уже сказали, приводя там пример между температурой и лейкоцитами. Если в предыдущем разделе лекции, там где мы сравнивали группы, мы были обязаны у одной группы пациентов исследовать диурез, и у другой тот же диурез в тех же единицах, и сравнивать две одинаковых величины. По-другому не работает этот метод, да, гипотез, когда гипотезы проверяют. То есть здесь мы сравнивать можем абсолютно разные величины. Единственное требование, чтобы они количественно измеряемые были, да. И еще одно требование ограничивающее, но это не любой коэффициент корреляции. Мы сказали, вот здесь мы сейчас будем говорить, коэффициентов корреляции есть разные методы по авторам их определивших. Самый известный коэффициент корреляции Пирсона. Вот мы здесь о его характеристиках ограничений говорим. Он опять же, как и критерий студента, самый простой, широко используемый, но опять же ограниченный тем же самой нормальностью распределения. И существуют другие ранговые критерии корреляции, которые вот, в случае отсутствия нормально, они более слабые, но они позволяют исследовать процессы ненормально распределенные. Опять я уже обращаюсь к предыдущим лекциям. Да? Значит, мы, тем не менее, мы здесь будем для простоты обсуждать коэффициент корреляции Пирсона, коэффициент линейной корреляции Пирсона. И он требует количественных признаков, и он требует нормальности распределения. Сразу скажу, есть статистики и методы, которые не количественные признаки оценивают. Ну, я, например, условно говоря, признак, например, есть такое курение, курит, не курит, да, это явно не количественный такой двоичный признак. Можно сравнить его с возрастом, с чему. То есть можно, в принципе, даже не буду сейчас в подробности вдаваться. Можно, есть методы, сравнивающие неколичественные признаки, но о них мы с вами сегодня не рассуждаем. Вот мы ограничили себя вот такой линейной корреляцией. Значит, что такое? Но будем, тем не менее, говорить о свойствах вот этого R-коэффициента корреляции. Он, тем не менее, крайне удобный, компактный метод оценки взаимосвязей, напоминаю. Значит, ну, это мы уже как бы сказали, что линейная корреляция действует по линейному закону. Это вот как бы некое еще раз прожевывание, что такое линейная связь. Что вот коэффициент корреляции, который мы используем Пирсон, он годится только если связь носит линейный характер. Тоже много ограничений, конечно, внесли, но тем не менее вынуждены мы для прощения так работать. Давайте рассмотрим, какими же свойствами обладает этот коэффициент корреляции. Значит, величина, уже про это говорили, величина коэффициента корреляции не зависит от единиц измерения величин. Можно рост с весом, лейкоциты с температурой, что угодно, с чем угодно сравнивать. Потому что у нас задача сравнения другая. Мы исследуем синхронность процессов. Мы исследуем, насколько два процесса ведут себя, как бы, изменение одного показателя, насколько синхронизировано с изменением другого. Но оно может быть синхронизировано в положительную сторону, то есть увеличение одного, увеличение другого. Либо в противоположные стороны. Это обратная связь, когда увеличение одного приводит к уменьшению другого. Но тем не менее единицы измерения здесь нас уже не интересуют.
Величина коэффициента корреляции заключена в пределах от минус единицы до плюс единицы. Значит, если коэффициент корреляции равен нулю, то это та ситуация, извините, если коэффициент корреляции R это после расчета. Кстати, здесь методика проще, чем критерии студента. Вот этот коэффициент корреляции Пирсона, он всего по одной формуле рассчитывается, не нужно ни таблиц никаких, ни сопоставлений. Есть формула, также достаточно негромоздкая, компактная, подставив в которую экспериментальные данные, можно получить вот некое число в интервале от минус единицы до единицы. И дальше его начать оценивать. Значит, если коэффициент корреляции меньше нуля, если число отрицательное, то корреляция обратная. Отрицательный знак говорит о том, что корреляция обратная. Напоминаю, уже был график, что график ее вот так наклонен. При увеличении одного признака уменьшается другой. Вот у нас обратная корреляция была между дозой препарата и температурой. Чем больше доза препарата, тем ниже температура. Да? Если число рассчитано больше нуля, то корреляция прямая. То есть это вот у нас корреляция между температурой и лейкоцитами была. Чем выше температура, тем выше число лейкоцитов. Понятно, всему этой причиной является вот воспалительный процесс. Это пример прямой корреляции. Да? Если R равно нулю, то связь отсутствует, да, но и таких ситуаций не бывает, это обычно некий предельный случай. Если R равно единице, то связь корреляционная превращается в функциональную. То есть, если связь, то есть это некая абсолютная связь, и, соответственно, она становится функциональной, ее уже можно формулой выразить. Но такого тоже не бывает в биологии и медицине, практически функциональных связей тут нет, они все в той или иной мере корреляционные. Вот некие свойства или величины коэффициента, это число от минус 1 до 1, если знак минус. Но еще раз, по силе минус, значит, секунду, но сейчас про силу дальше, да, я, наверное, забегаю. Значит, то есть само число несет в себе силу связи, а знак несет в себе направление связи. Вот о чем мы говорим, да. Потому что минус 1 и плюс 1 это одна и та же сила, но разное направление. Вот о чем. Минус 1 не меньше, чем единица. Это разное просто направление связи. Значит, давайте поговорим о так называемая вербальная шкала коэффициента корреляции. Попытка превратить силу в некое описание. И некая шкал много, но вот одну из шкал рассмотрим. Причем, заметьте, значение коэффициента корреляции по модулю. Мы убрали знак, он нам для силы не важен. Если мы уберем знак, то мы сможем оценить силу. Сильная или тесная связь, коэффициент корреляции больше 0,7. Еще раз, без знака. Средняя от 0,5 до 0,7. Значит, средняя связь. Назовем мы ее средней, где-то ее будем так трактовать. Слабая связь от 0,3 до 0,49. Ну, совсем об отсутствии связи мы не имеем права рассуждать. Мы имеем право все связи меньше 0,3 коэффициент корреляции называть очень слабыми. И как бы исключать из своих рассуждений и так далее. Но заявлять, что при коэффициенте корреляции меньше 0,3 она отсутствует, невозможно в медицине. Это статистика, здесь так рассуждать нельзя. Вербальная шкала это не предусматривает. Да? Отсутствие связи она предусматривает только при нуле, а нуля не существует. Вот о чем речь. Да? Так же, как и вот сильная эта связь никогда не превратится в единицу. Ну вот некая вербальная шкала, которая в этих самых, мы же к медицинским статьям и применяется. То есть, когда вы провели эксперимент, посчитали взаимосвязи, занесли их в табличку, а дальше вам надо трактовать. Вам нужно отобрать сильные связи, объяснить их причины, поискать, объяснить, что-то как-то трактовать, да, действие это препарата или это там воспалительный процесс, что-то еще, да. И тут вы пользоваться начинаете вербальной шкалой. Или не вы, а автор вот этой научной медицинской статьи. И, значит, как-то при описании связи, вот при описании используется эта вербальная шкала, да. На самом деле это число и только, да, но это без знака. Знак говорит все-таки плюс. Прямая связь минус обратная. Что это такое, мы уже как бы пояснили, да. Значит, давайте дальше. Значит, вот теперь важные вещи, да, смотрите, вот важная вещь. Математика, статистика свою работу закончила. Вы провели эксперимент, получили набор цифр, лейкоцитов, число, некий ряд цифр, температура, некий ряд цифр, или мы уже пример приводили, доза препарата там и температура, да, подставили это все в формулу коэффициента корреляции, ну, как-то ее не стал приводить, она достаточно простая, не суть не в ней, да. Значит, на практически, это уже для практических занятий работа.
Поставили формулу, посчитали некое одно число, мы всего одним числом, достаточно сложный процесс. Посмотрели на его знак, посмотрели на величину, переверили вербальную шкалу, все. Теперь вы должны, вот вспомните те рисунки, давайте я к ним вернусь, да? Теперь вы должны себе в голове представить там анатомию, физиологию, где вот это. Да? Представить это, ваши знания об организме, подключить. Все, математика вам больше не поможет. Математика закончилась, она написала вот тут r равно 0,8. Или здесь r равно минус 0,75. Минус тут же отрицательное, мы сказали, обратное будет, а здесь положительное. Например, здесь r получилось плюс 0,8, а здесь r минус 0,75. Да? Все. Чтобы дальше использовать это и уже рассуждать о действии препарата, либо о процессах в организме происходящих, нужно другие науки подключать. Связь, математика вас только заставила это делать. Она может показать силу связи и мотивировать вас средними или сильными связями, да иногда даже и слабыми связями обнаруженными, если они вновь обнаружены. Мотивировать вас думать в других областях. Физиология, какие-то клинические дисциплины, знаете, то есть подключать знания других дисциплин. Сейчас я отсюда вернусь, да, эти свойства. Вот. Смотрите, корреляция не устанавливает зависимости. Она является мерой совместной вариации двух признаков. Она никаких зависимостей, ни о каком воспалении корреляции не говорит. Ей все равно, она не знает, что такое математика, что такое воспаление. О воспалении, об этих причинах, об онкологии или там обмене веществ или о дозе препарата вы должны рассуждать, опираясь на там физиологию, патологию и другие там области, значит, ваших знаний накопленных, да, медицинских. Вот о чем еще раз. Никогда не требуйте с компьютера объяснений. Компьютер не предназначен для объяснений. Или вот эта математика, реализованная на компьютере, да, статистика. Статистика ничего не объясняет. Она дает материал для рассуждений и для размышлений. Размышлениями вы пользуетесь физиологией, патологией, клиническими дисциплинами и так далее. Статистика только вас мотивирует. То есть обнаружение связи некой мотивирует вас вот углубиться вглубь организма и искать причинность этих связей. Вот о чем говорит вот этот слайд, это примечание. Да? На каждому свое, математики цифры, значит, другим дисциплинам вот этот патогенез, там, этиологию и так далее. Да? И уже причины связи вы должны искать самостоятельно с использованием других знаний. Вот это важное, кстати, очень примечание. Когда вы пишете, например, там мне интересно заключение, ну, в некой работе практической, вы начинаете, что вот там корреляция нам говорит о, там, ни о чем корреляция не говорит. Корреляция является мерой вариации признаков, все. А уже откуда взялась эта вариация, это вот здесь вот этим. Ладно, это много повторяю. Значит, ну, вот это я еще раз, наверное, про что уже много наговорил. Вот то, что там я демонстрировал вам взаимосвязи признаков, это еще раз о полезности, да, вот этого метода. Количественное обнаружение зависимости может быть полезным для понимания соотношения между биологическими процессами. Вот мы процесс воспаления, да, к пониманию его разбирали. И прогнозирование взаимного поведения и создание косвенных диагностических критериев. Но вот отдельно про косвенные диагностические критерии. Смотрите, мы же ведь на самом деле вот даже температура тела. Вот мы очень любим, вот это у нас ключевой показатель температуры тела. Это же ведь косвенный диагностический критерий. Он является косвенным диагностическим критерием того внутреннего воспалительного процесса. Он ведь сам по себе температура тела, ничего. Это некая поверхностная, косвенная, связанная с воспалительным процессом величина. И мы, зная эту связь, на самом-то деле не температура с лейкоцитами связана. Да, еще раз, давайте я вот сюда вернусь. Далеко, правда, бегать. На самом деле, ведь не температура связана с лейкоцитами. На самом деле температура связана с воспалением, и лейкоциты связаны с воспалением. А вот эта взаимосвязь, она не носит косвенный характер. Это следствие этих двух связей. На самом деле вот две связи существуют. Усиление воспаления повышает лейкоциты, прямая связь, и усиление воспаления повышает температуру, тоже прямая. На самом деле в организме две, но мы этого процесса не видим, он глубоко. Мы видим на поверхности косвенное выражение вот этих двух связей, выразившихся в одной косвенной связи. Вот эта связь носит косвенный характер.
Они на самом-то деле между собой, лейкоциты не нагревают организм. Вот ведь поймите, если бы увеличение, каждый лейкоцит подогревал организм, и их количество бы приводило к увеличению температуры, это была бы прямая связь. То есть вот эта взаимосвязь носит косвенный характер, и выражает она наличие внутри организма двух прямых взаимосвязей. Воспаление лейкоцитов и там, воспаление температуры. Вот про косвенный это разговор о том, что там приведено под словом косвенные, да, взаимосвязи. Оп, секунду, я далеко побежал. Это создание косвенной диагностики. Вот это и есть косвенный диагностический критерий. Но мы-то на поверхности вынуждены манипулировать косвенными взаимосвязями и задумываться о тех глубинных взаимосвязях. Все, пожалуйста, вот корреляционный анализ, но мы не закончили, мы продолжаем его же, но в неком более глубоком выражении, это регрессионный, так называемый регрессионный анализ. Тот же вот график о том же это, но в более, скажем, такой, более широкое и глубокое использование этого метода. Сейчас поймите, что значит. Мы основой корреляционного анализа является коэффициент корреляции. То есть мы продуктом корреляционного анализа является одно число, которое по одной цифре, и по его знаку, и по его величине позволяет говорить о силе связи и направлении связи. Вроде все хорошо, очень компактно, удобно и так далее. Но не все говорит о процессе. Нам хочется знать о процессе больше, кроме того, силы его и направления. Мы хотим, поэтому мы его пытаемся превратить в некий регрессионный анализ. Мы ту же самую зависимость пытаемся немножко развить. Значит, что такое регрессионный анализ? Регрессионный анализ – это метод исследования зависимости между переменной y и одной или несколькими независимыми переменными x и y. То же самое, что и в прошлый раз, только здесь x у нас может быть несколько. Значит, y это у нас, напомню, артериальное давление. А вот причин для артериального давления может быть, конечно, одна, вот x рост, извините, возраст, да? Но на самом-то деле может быть возраст, пол, режим питания, там, я не знаю, еще что-то там, образ жизни, еще куча всяких параметров. На самом-то деле у, значит, этого признака артериальное давление есть множество влияющих причин. И все они могут выражены через x1, x2, xn, да? То есть мы немножко расширили понятие. Может быть одна зависимость. Если мы берем в виде независимой переменной x1, то у нас получается та же самая корреляционная, да, зависимость. Но тем не менее, независимые переменные очень полезно называют предикторами. А зависимые переменные итогом или ответом, ну вот тут критериальными, ну не будем, вот y часто называют даже ответом регрессии или итогом. Но вот здесь, заметьте, очень полезное слово предиктор. Предикт это предсказывать, да, по-английски. Здесь уже некий намек возник на предсказание. Значит, еще раз, x это независимые переменные, y зависимые, и вот они по-разному тут называются. Немножко это же путаница уносит, не будем мы это в тонкостях говорить. Давайте посмотрим, что. Значит, коэффициент корреляции, вот здесь опять сравнение, коэффициент корреляции только указывает на направление и силу связи, но не дает возможности судить, как они меняются, не дает их возможности реально превратить одно в другое. Да? Коэффициент корреляции не позволяет, имея значение возраста, узнать хотя бы среднее даже артериальное давление. Он просто говорит, как они сильно связаны. Он не дает нам возможности превратить одно в другое. Мы как бы пытаемся к функции приблизить. Мы пытаемся построить некую, в данном случае, формулу этой зависимости. Не просто сказать о силе, а построить именно формулу. Для получения вот этой зависимости используется метод регрессии. Это, по сути, попытка улучшить коэффициент корреляции и построить некую формулу, которая не просто будет говорить, как сильно связаны там возраст, артериальное давление, но и подставив в которую некий возраст, можно узнать хотя бы среднее давление для этого возраста. А потом сравнить некого пациента конкретного с этим средним. Откуда же вот среднее возрастное давление? Да? Из некой формулы. Да? А формула вытекает получается вот методом регрессии, да? Методом регрессионного анализа. Ну вот давайте посмотрим, как формула. Мы же о чем говорим? Давайте про геометрию школьную вспомним. Мы говорим, что основой корреляции и, соответственно, регрессии является линия. Вот эту линию даже называли линией тренда или линией регрессии. Рисунок абсолютно тот же самый, который был. Он ту же самую взаимосвязь, еще раз, между возрастом и артериальным давлением выражает. Положительную, сильную, прямую или положительную, сильную и так далее.
Значит, как в геометрии формула линии записывается? Y равно А плюс BX. Вот она формула линии, да? Где, значит, что буква А означает? Если x равно нулю, то есть если возраст равен нулю, то, ну это, конечно, смешно для возраста там равен нулю. Ну, условно, с чем человек рождается, да? Какое давление человек имеет при рождении, да? Можно посчитать по этой линии, да? Значит, если возраст равен нулю, то y равно А, да? То есть на графике это точка, которой линия пересекает вот ось Y, да? Она же не с нулем пересекается, она тут чуть побольше, видите? При рождении он какое-то давление имеет больше нуля, да? То есть А это некий коэффициент, показывающий, какое имеет значение Y при X равно нулю. А что такое B? B это так называемый коэффициент наклона. B это коэффициент наклона, при котором, значит, то есть он показывает, чем больше B, тем более круто идет вот эта линия, да? Вот, значит, когда меняется B, если B уменьшается, то наклон линии приближается к X, если B увеличивается, то растет быстрее Y, да? То есть это некий коэффициент роста, вот коэффициент зависимости, коэффициент пропорциональности между Y и X, да? Или он здесь для геометрический, это коэффициент наклона. Ну, это просто формула из геометрии. Y равно А плюс BX. Смотрите, мы берем набор экспериментальных данных, подставляем их в некий компьютер, ну или вручную, но вручную уже это, мы об этом не говорим, да? И компьютер нам в результате своей работы дает два коэффициента. То есть мы вот имеем сколько? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 пациентов. Мы подставили их в уравнение, компьютер нам выявил зависимость этой линии и построил формулу для этой линии y а плюс b. Да? И смотрите, что теперь мы имеем формулу, теперь мы можем в эту формулу любое значение любого пациента x его возраста поставить и узнать, какое же у него должно быть, ну, грубо говоря, в норме это давление. Да? Заметьте, как замечательно. Мы можем предсказывать, вот тут даже не предсказывать. Смотрите, если у нас, значит, одним из параметров, например, является время, да, если мы исследуем течение какого-то процесса со временем. Кстати, это же есть, обратите внимание, коллеги, это же возраст, что такое? Это же параметр времени, он же в годах измеряется, да? То есть и мы много имеем неких показателей, которые меняются, нас интересуют с течением времени, да? Если мы, например, имеем время, то мы можем, грубо говоря, так провокационно будущее предсказывать. Зная, как ведет себя некий процесс вот в настоящем, и построив формулу, мы можем подставить время будущее, да, измерив людей в этом возрасте. Ну, вот давайте смешной пример приведу. Вот мы знаем, как люди сейчас, вот там давление, а условно, опять, извините, пример грубо, очень смешной и так далее. А какое давление у человека в возрасте 150 лет должно быть? Ну, это смешной пример, она там нелинейная зависимость, я просто... То есть мы можем предсказывать некие будущее состояние пациента с помощью вот этой регрессионной модели, так называемой. Ну, конечно, тяжело, грубо предсказывать, но тем не менее у нас появляется возможность как узнавать рост давления с возрастом, так и предсказывать его на будущее. Значит, это в простейшем случае. Как выглядит в реальной этой жизни? В реальной жизни, конечно, на давление влияет не только возраст, но и другие параметры. Возраст, там какие-то там наличие каких-то других количественных признаков, и, я не знаю, множество разных признаков, да? И все их мы можем включить в модель, вот B обозначить B1, BX2, X2 и так далее. Но мы всегда всего не учтем, поэтому формула добавляется некая ошибка, error, да? В формуле учитывается, что, тем не менее, сумма этих признаков все равно не даст нам точный возраст, мы все равно будем иметь некую ошибку, да? Ну и вот еще раз я уже рассказал, что методом регрессионного анализа получают коэффициенты модели по экспериментальным данным, которые позволяют по привлечению одного или нескольких признаков определять среднюю величину искомого. Замечательная такая для врача задача прогнозировать. То есть регрессионная модель используется для двух задач. Для задач диагноза, то есть мы имеем 10 косвенных признаков, мы можем, подставив их в некую модель, заранее созданную, предсказать состояние там внутри организма чего-то. Да? Это будет диагностическая модель, очень полезная. Мы имеем на поверхности некоторые косвенные признаки, и имея модель, заранее кем-то созданную, можем предсказывать состояние органа в это время внутри там, да. И мы можем с моделью использовать прогностическую, это еще более интересно, да, когда мы, зная набор признаков, генетических признаков каких-то еще, да, подставляя их кем-то, опять созданную кем-то ученым модель,
Это вот самый такой практический инструмент модели, регрессионное моделирование. Подставив эти признаки конкретного пришедшего к вам пациента в эту формулу, предсказать ему развитие болезни, предсказать ему какие-то исходы, предсказать ему еще что-то. Очень полезно. Это, в общем-то, заметьте, тот же рисунок, это тоже выражение взаимосвязи. Просто в более продвинутом, когда мы линию используем не для того, чтобы измерить ее просто там силу это, приближение к линии, а когда мы формулу эту линию создаем. Еще раз, так называемая однофакторная регрессия, но это на практике очень слабо, да, потому что давление не только от возраста зависит, но и зависит от множества других признаков. И вот эта многофакторная модель очень полезна именно из практических соображений. В медицинской науке это самый такой полезный для медицины практический продукт создания моделей на основе экспериментов, создания некой модели, которой уже врач может пользоваться и в своем компьютере что-то подставляет туда значение пациента, что-то предсказывает. То есть вот очень полезное развитие взаимосвязи в виде регрессионного анализа. Ну, у нас его вот на первом курсе нет, у нас на втором курсе, там в компьютерном нашем блоке статистики, там есть небольшой объем работы вот с регрессионными задачами. Ну и студенты, конечно, кто занимается вот наукой у нас, они более там продвинуты этими занимаются решением экспериментальных задач. Так, ну, коллеги, пожалуй, я вот все, что мог, высказал, хотя сжато очень бегом, потому что, еще раз, когда-то у нас эти две темы были раздельно, когда у нас было больше времени на это, нам разрешалось на преподавание этой дисциплины. Сейчас мы их вынуждены совмещать. Еще раз, это две разных темы. Еще раз, проверка гипотез и проверка взаимосвязей. Но они охватывают как бы две основных. Есть еще другие статистические методы, более тонкие, более сложные, используемые в медицинской науке. Но это, пожалуй, два базовых метода как бы работы с клиническими медицинскими исследованиями. И поэтому, еще раз говорю, не потому, что вы там на калькуляторе их будете считать. Это все решает компьютер, есть, это и даже Excel решает, это специализированная программа решает эти методы. Ваша задача понимать, что уже делает компьютер. И только тогда вы только тогда сможете пользоваться. Ну, я вот вам примеры на лейкоцитах попытался привести образ мышления, да, некий статистический, и вот через эти взаимосвязи это тоже связано, даже без компьютера, да. Но, тем не менее, вот, нужно понимать вот эти две отрасли, понимать эту терминологию для чтения статей, понимать вот происходящее между биологическими процессами и понимать их случайный характер и как вот с этим пользоваться и так далее. Ну, то есть я еще раз благодарю вас за внимание. И, пожалуй, на этом мы нашу лекцию и заканчиваем.